Всем привет, ребята! Вы на канале Топ Ди Шоу. Сегодня мы побываем в кабине пилота и немного поговорим о профессии летчика. Если вы купили билеты на канатную дорогу в Гринвиче, то в стоимость билета входит авиационный аттракцион, который находится возле кассы. Здесь можно хорошо провести время и больше узнать о самолетах. Ребята, это реально круто почувствовать себя пилотом в самолете. Профессия пилота очень ответственная и считается одной из наиболее технически сложных. Ведь командир экипажа должен держать под контролем показания огромного количества измерительных приборов, поддерживать связь с диспетчером и с пилотами других самолетов, находящихся поблизости. И порой возникают ситуации, в которых летчик не имеет права на ошибку, ведь от его действий зависит жизнь сотни пассажиров и членов экипажа. Можно представить себе, как это не просто быть пилотом. Вот только посмотрите, ребята, на эту приборную панель. Кроме штурвала, здесь расположены сотни кнопочек, переключателей, дисплеев, лампочек. И одно неверное действие может повлечь за собой очень печальные последствия. У командира экипажа есть помощник, второй пилот, который в непредвиденной ситуации должен полностью взять на себя управление самолетом. Пилотом может стать только человек с безупречным здоровьем и стопроцентным зрением. Он должен обладать железной выдержкой, уметь держать себя в руках, не впадать в панику в любых ситуациях, обладать коэффициентом интеллекта выше среднего, холодным ясным рассудком с логическим мышлением и быть очень внимательным. Выпускника вуза в серьезную компанию сразу не возьмут. Для этого нужен определенный налет часов, который начинающие летчики нарабатывают в небольших фирмах, на коммерческих маршрутах и в легкой авиации. И только через пару лет после определенной наработки часов можно будет претендовать на должность помощника командира, а уже после на первого пилота в крупной авиакомпании. Зарплата у летчиков высокая, в разных странах она может отличаться, например, в США от $200 в час. Летчики выходят на пенсию со стажем в среднем 25-30 лет, если не возникают проблемы со здоровьем. Эта профессия связана с риском и нервным напряжением. Пилот получает дозы радиационного облучения и испытывает смену часовых поясов и климата. Поэтому без крепкого здоровья этого не вынести. Я очень хочу пожелать пилотам и их пассажирам легкого взлета, приятного полета и мягкой посадки. Полетели!